На самом деле я абсолютно рада, что выходные наконец-то закончились, потому что я продолжаю встречаться с лучшими людьми. И сегодня у меня в гостях украинская писательница Лада Лузина. Доброе утро вам, Лада. Доброе утро. Доброе утро. Как вы отпраздновали праздники? Ленью. Ой, это приятно. Вот, провела их у себя на даче. Дача это то место, куда мне вообще необычно не хочется возвращаться в Киев летом никогда. Тем более, как раз вот перед праздниками у меня была презентация новой книжки. Была первая в Киеве, вторая в Харькове. По дороге из Харькова мы заехали в такое замечательное место, как Диканька. Та да. самая. Я думаю, что же такое купить в Диканьке? Решила, что интереснее всего не какой-то вот сувенир, а вот всякие семена, цветочки, чтобы как бы э, они к нам, мы к ним. Ну, ты, э, так что вот я всякие магические растения привезла и садила у себя в саду все выходные. А вам обязательно нужно куда-то уехать, чтобы начать писать, ну или продолжить? Как раз наоборот. я Мне нужно уехать, чтобы отдыхать. А писать я люблю у себя дома, закрывшись у себя в кабинете. А как вам, дома удается писать? Вас не отвлекает интернет, телевизор, мобильный телефон? Мобильный телефон я отключаю, когда я пишу с все еще хуже. У меня ярко выраженная интернет-зависимость, поэтому, когда мой муж уходит утром на работу, он забирает с собой модем. Когда возвращается, он его возвращает. Ну, то есть, поэтому я спокойно пишу вот весь промежуток времени, что его нет. А сколько времени вам нужно написать? Что... Ну, сколько абсолютно, времени вам нужно Абсолютно по-разному. Да. Например, вот эта книжка, она, с одной стороны, мы ее, поскольку это два произведения под одной обложкой, но написаны как бы на одну тему. То есть, вечная тема, мужчины, женщины, отцы и дети. Но два взгляда, взгляд женщины, то есть, меня, и взгляд мужчины, то есть, Сергея жадан То есть, вот мне казалось, что это очень интересно. То есть вот как мы такие разные, пишем об одном, вот как бы человек, наверное, вот прочитав, и может получить некую полную картину. Его называется «Мама хвала своего волосся», а моя повесть называется «Одуванчики». Причем мне очень тронуло, что повесть «Одуванчики» и «Одуванчики» появились одновременно. Так вот, Думали, сколько? думали, вынашивали мы это целых два года. Ну, то есть то одно придумывали, то другое. То есть на переговоры мы там в процессе э, написания этой книжки написали друг друга более 300 писем, поскольку он живет в Харькове и а в Киеве. Электрон, да. Да? А, а, да, а сами вот сами произведения написали достаточно быстро. Ну, то есть, ну сколько, например, повесть, при том, что она больше у меня 100 страниц. Uh, наверное, месяца два. Я И ее все писала. это время вы были без телефона. Естественно. Естественно, я никогда с телефоном не пишу. Телефон мой в Творчество. А как? произошло mm -hmm. вот момент, когда вы решили с Сергеем Жаданом? Ведь вы же все-таки очень разные писатели. У Мы вас разная разные. стилистика. Вы даже пишете на разных языках. Да. Как так вы пришли к сотрудничеству? Я думаю, что у нас есть нечто общее. То есть вот э, желание жить. Я бы вот назвала это так. Потому что жизнь – это поиск новых ощущений, это готовность к эксперименту. То есть если для тебя, ну как бы, для тебя слишком много табу, если ты для себя все заранее решил, то, наверное, это уже остановка в этой жизни. Поэтому мне кажется, что это был очень интересный кровообмен двух очень разных людей, который, а, вылился, с одной стороны, в книжку для читателей, а с другой стороны, ну, то есть, не знаю, как ему, мне с ним общаться было очень интересно, вот как бы именно... Я даже могу сказать, что какую-то нишу в моей жизни не занятую до этого, потому что я не могу назвать себя одиноким человеком. Меня окружает достаточно много людей, друзей. Вот, а тем не менее, он ее занял. Ой, давайте прервемся на пару минут, посмотрим очень позитивное видео от Ёлки, а потом продолжим наш разговор с Ладой Лузиной. Просыпайтесь с нами.